замерзает речечка потихонечку. Это у нас объезда Великого Новгорода. Что хочу сказать. Вчера вот выехал я с базы в рейсик на Курск, Петрозаводск, Курск. Едем, в общем, в сторону Москвы по М10. Вчера я приехал в 11, где-то даже не пораньше, где-то в 10 с копейками, наверное, да, приехал я на базу. Вот, хотел выехать до обеда. В итоге во Льва сказала хера с два. Два раза я покрутил стартером, но признаков жизни Вольво не подавала. На улице было минус 17. Кому интересно, можете зайти в Телеграм. Там у меня выложено, как мои попытки тщательные, как сказать, бесчетные, как сказать. В общем, пытался, да, не получалось ни хрена завести. Так, сейчас. В общем, продолжаем двигаться дальше. Что я хотел вам сказать. В итоге вчера было воскресенье, съездил я за нашим работником Серегой, съездил, поменяли мы с ним аккумуляторы, новые поставили, так как те, один вообще отрыгнул, второй задубевший был. Ну, короче, оба, можно сказать, под замену. Вот, там, аккумуляторы были не первой свежести, поэтому пришло их время поменять, поменяли. И поехал я вот вечером, выехал, до Кириш доехал, бахнулся спать. И смонтировал вам еще ролик, кстати. Смотрите, сегодня вот уже тоже еду, сейчас потихонечку такой легкий снегопадик начинается. Везде в пабликах, в этих сообществах, в сообщения приходят, типа якобы, что завтра будет, блядь, сумасшедший циклон, что засыпет всю Карелию, там, Петрозаводск. О, едет посыпальщик. Так, опачки, проехать. Это не этот ВК Логистик-то случайно, который выиграл машинку. Что-то проморгал, я не видел. Наклейки у него вроде были, что-то. Видели, да? ВК Логистик выиграл тачку-то. Как раз это с Новгородской области, с Великого Новгорода. Мужичок, прикольно, что, молодец. Что хотел еще сказать? Циклон, короче, говорят, и в Карелии будет, и Московская область засыпет. И что-то сегодня показывали и в Крыму, там вообще ураганный шторм, ветер. Погодка, короче, сейчас тут нам преподносит опять сюрпризы. Что к вечеру будет, непонятно. Но чувствуется уже ветер, да, на улице ветер вовсю задувает. Сейчас вот проезжал, где вот поля открытые, то есть даже в бок так дуло неплохо, задувало. Посмотрим, поглядим. Парни вчера наши, кто уехал в обед, звонили, говорят: Антоша, давай вперед, работай, говорят, иначе завтра, говорит, вообще никуда не уедешь. Я говорю, а что такое? Да типа вот снегопад обещают. Я им говорю, парни, если реально будет снегопад и вся трасса встанет, то, соответственно, все будем стоять дружненько. Хорошо, если это будет в какой-то деревне мы встанем. Ну, то есть, или заранее куда-то приземлиться, чтобы не стоять там на трассе. А если реально засыпет дорогу, ну что, будем стоять, ждать пока. Или весна придет, или пока ее расчистят, правильно? Других вариантов нету уже. Раз уже я уже в дороге, а не где-то дома на диване загораю. Зима пришла, ребятишки увидели снег и тут же обосрались. Как же так? Снова зима. Вроде вот
прямая, да, никого нету впереди, никто не мешает ехать тебе. Не, они вот сейчас вот уже сколько, машин 5, уже 6 обошел. Едут 60-70, все. Не больше на фурах. Хрен его знает. Может, первая зима у них. Снег только увидели первый раз. Хер знает. Ну что, проходим Валдайскую возвышенность, Валдайские горы. Они для некоторых бывают настолько большие, что просто люди раньше в свое время здесь такие колейки были, стояли в очередях, чтобы кто-то хоть подняться смог, спуститься. Да, блядь, такой смех просто был. Сейчас хоть как-то вроде что-то тут движуха идет. Сделали тут по 2 полосы туда, 2 обратно, уже хоть повеселее как-то. Можно, если что, хоть какого-то тихохода уже обойти. Видите, снежочек все-таки идет. Идет снежочек, как и обещали. Потихонечку заметает. Вот скажите, у меня одного такого ощущения, вот смотрите, водительская сторона заметает, да, потихонечку. Я уже включил 28-29 температуру на лабаш и чуть ли не полную моторчик, короче, печки чуть ли не на полную выкрутил. А пассажирский дворник, смотрите, там вообще все идеально чисто. Вот здесь как только начал прихватывать, я сразу добавил тепла. Вот у меня у одного такая болезнь или еще у кого-то есть, скажите мне, пожалуйста. Куда лезть, что смотреть тоже. Вот. Уже навигатор подвинул между воздуховодами, чтобы было больше как бы напор воздуха на лобовое, чтобы ничего там не мешало. Пока не особо это спасает. Заехал на ТБЛ, выползала на выезде. И как раз в это время КДМочки прошли туда и обратно. Так что едем по чистому гололедику, зато почищенная. Взял кофеек, сосиску, еду дальше. И морожу лабаш. Хочу попробовать заморозить, потому что я сейчас тут до выползала, доехал, уже невозможно было просто. Вот сейчас хочу. Сейчас минус 4, не знаю, сложно, конечно. Когда еще, если насыпано говнище на дороге, заморозить лабаш тяжело. Говно все равно летит с-под колес. Будем пробовать. Может, что-то выйдет с этого. Если будет минус 5, минус 6 хотя бы, как до этого, то, в принципе, реально. Тут дворниками устанешь махать, отряхивать их постоянно. Ну, что я вам говорю, это как обычно у нас. Зима пришла, и я езжу в свитерке. Вот, пожалуйста. В кабине у меня тут дубачело. Сейчас вот плюс 15 выставил на лабаш. Сейчас чисто вот замораживаю его. Но я каждую зиму одно и то же это вам говорю. Так что я не знаю, наверное, уже на это не интересно особо. Хотел... Все-таки закидывает, не знаю, видите, не видите, через камеру не сильно передает. Вот пытался я заморозить, минус 4. И как бы обычно на морозике как ты едешь, когда, если не стоишь, то это потихоньку все обдувается и лабаш чисто становится. Но это в мороз. Ну, что вам не говорить, сами все знаете. Нифига, видимо, тут еще солью насыпали, и это все говно пристает. Все равно пристает. Придется сейчас, наверное, отмораживать обратно, короче. Беспонтовое это все здесь, на этой трассе. Вот что мне нравилось, да, вот по Скандинавии кататься, вот даже просто на Мурманск. Ну, у нас на Мурманск тоже как бы иногда насыпят так песка, что просто не успеваешь омывайку заливать. Иногда тоже нормально, как бы.
То есть по морозцу идешь и нормально. То есть не надо дворниками постоянно туды-сюды. Ну а вот если, как мы раньше ездили тут в Финляндию, Швецию, то там вообще, то есть если снег идет, ты просто морозишь и едешь себе вообще, кайфуешь, никаких проблем. Здесь это у нас не прокатывает фишка. Тверская объездная. Тверь уже проскочили, Волгу проехали. Вот что вам хотел показать, ребята, кто обычно в своих городах там хает дорожников, да, вот смотрите, на Питер обстановочка, в общем, 3 полосы там уже почистили и посыпали, да, снегопад уже прошел как бы здесь, сейчас вот вообще плюс, ну, -1 вот, да, вот, и снег уже давно перестал идти, идет дождь. Крайняя правая полоса вся в снегу, то есть еще не успели почистить. А эта трасса самое главное. Питер-Мурманск, Москва, блин. Питер-Москва, М10. И что говорить про другие трассы? Это про то, что как бы кто-то, если ругается там на дорожников, вот вам, ребят, пожалуйста. Одна из самых главных автомагистралей. На Москву дорога, вот, пожалуйста. Ее еще уберут, видимо, не скоро, а может быть сейчас в КДМочке. А развернуться в эту сторону и пойдут здесь все подчищать. Кстати, да, за бортом температура уже ближе к нулю. А что, ребят, за пробочка тут? Заезжаем на скорость, а там что-то бочка, видимо, пустая. Шлифует, мылит, заехать не может.
встали, тут 3 фуры, да, не могут забраться. Нихуя не почищена, каша тут пиздец. Вот так вот бывает. Засыпало капитально. Но, видимо, сегодня сыпало здесь прямо от души. Не подняться туда. Тут буквально бугорочек небольшой, и все, видите. Снега поднасыпало, тут пол колеса. И мыли стоят ребятишки, никак не могут. И ни назад, и ни вперед уже вообще. Ну что, поехал я дальше. Стоять, ждать, пока там они откопаются. Я думаю, бессмысленно. Форд ты принимаешь? Че побибикали? У тебя ледышки летят, пиздец там, блядь. Ты бы почистил бы свой верх там, блядь. Ну охуенно, блядь. Ну я говорю, там у тебя лед летит прям пиздец кусками такими, что охуеешь просто. Ну кому-нибудь на лабаш прилетит. Не знаю, ребят, слышно бы вам было или нет. Вот сейчас ехал Дафик в сторону Москвы. Я просто ударил по тискам. Ну, не по тискам, ну, короче, вылетела такая, блядь, глыба охеренная. Вот где-то сантиметров 5 толщиной лед. Благо, он улетел немножко туда в сторону, не прям мне сюда под лабаш. И хорошо, легковухи не было. Я ему посигналил, обошел его. Не знаю, слышно было, не было. В общем, что он сказал? Он говорит, ну, я, говорит, не могу, говорит, на прицеп забраться, говорит, почистить. Я говорю, ты понимаешь, с тебя летит куски льда просто. Я говорю, не дай бог кому-нибудь прилетит на крышу, блядь, на лабаш. Ну, он говорит, я не могу почистить. Блядь, а нахуй ты вообще садишься-то за руль, блядь? Не может почистить. Ну, молодец, что, давай кого-нибудь угробим. Бля, я не понимаю таких людей. Вот скажите, это нормальная вообще вещь, нет? Вы как чистите, если плюсовая, потом минусовая погода, естественно, надо посмотреть, что у тебя перед выездом, блядь, творится, елки-палки. Ну это просто жесть какой-то. Вот так вот работают сейчас дальнобойщики, понимаете? На крышу не могут залезть, ну, поехать и кого-нибудь угробить ледышкой, это нормально. Это мы можем. На улице плюс 1 градус. Ну, смотрите, такая вот жопа везде творится на заправках. Не пройти, не проехать. Это просто трындец какой-то. Короче, купил гамбургер за 300 рублей. Сейчас пожру и поеду, бля. Нигде толком не остановиться. Вот такая шляпа везде происходит. Ну вот, перекусить перекусил. Включаем световые приборы. Включаем офф-режим. Подымаем. А не будем поднимать подушки. Так, сейчас немножко назад. И вперед. Да, сегодня прям коллапс в Московской области. Так, я, наверное, тут сейчас забурюсь сам нахрен,
Чтоб легковая отъехала, иначе я сейчас так тут стану нахрен. Ходом. Видите, что творится? Вообще просто особо совсем ни хрена не почищено на заправках. Давай, пробуй, мальчик. Может, у тебя получится. Но у него нормально. У него хоть это. Не надо резко ломаться. Может, тоже оттуда проехать. А то этого что-то не дождешься, когда он там заправится, бля. На пижухе своей. Ё-моё. Даже вот реально, знаете, проблема вот в туалет остановиться. На обочине как бы совсем не хочется останавливаться. Так как на обочине, пока ты остановишься, закидает так тебя тут. Так, ладно, я, наверное, сейчас все-таки дождусь, пока этот уедет. На пижухе спокойно зарулю, чтобы его не это, ну, сильно тут не объезжать. Ну давай, дяденька, давай уже уезжай, ё-моё. Заправился, не? Блядь, заправляется дольше, чем фура, бля. Бля, там он еще и не заправился, походу. Ёб твою мать, а. Че он так долго-то, бля? Ладно, короче, не будем его ждать нахер. Поехали с того ряда. Спокойно проехать. Да и нахер. Тут такие колеи накатали. Так, механику, ёпс, третью. Ого. Она, блядь. Нет, тут реально можно сейчас застрять. Даже с моей резиной реально проблема. Не нахрен. Да. Не так-то просто. Тут вот по колее, пока идешь, вроде нормально она едет. Чуть в сторону, все. Прицеп зарывается в этом, в сугробах в этих, и не дает нормально ехать. Да, тут только ходом надо вылезать. Короче, придется мне, наверное, подождать этого дяденьку. Что-то я не хочу особо копать сегодня еще лопатой, мне как бы не хватало. Нахрен надо. Так, сейчас тут немножко накатаю сейчас еще. Ёлки-палки, блин, ну что так можно долго заправлять? Я не знаю, уже тонну бы залил бы уже в свою пижоху. Что у него там за бачок-то? Стоит просто и одевается, а? Ну ладно, подождем. Фура там и лезет, заезжает. Ёбаная мать. Так, включаем третью. Этот, наконец, товарищ свалил. Купили там свои все бургеры, блин. Так, третья, пошли. Ходом. И только так. Все, выбрался на дорогу, слава богу, нахер. Да уж, проблемка, однако ж. Тут движуха тоже во все идет. И справа, и слева. Машинки едут. Ну вам-то нифига не видно в эту камеру. Такую темень не видать. Пока на заправке стоял, смотрел новости. Говорят, сегодня в Подмосковье черная метель. Прикиньте, такое еще название — черная метель. То есть конкретно замести должно все жестко.
ну то есть большие осадки в виде снега, сильный шквалистый ветер. И похоже, вот эта вот вся шляпа, видимо, все начинается только. Потому что вот сейчас же только еще на заправке было +2. И шел дождь, то ли не дождь, как бы. А тут сейчас, смотрите, все. Опа, так, что тут он встал-то, бля, ёб твою мать, сука. Еще и включаешь, блядь, ой, эту. Пиздец, еще двери открываешь, ё-моё, блядь. Да, не в тему встал-то, конечно, вообще здесь, дружище. Сейчас тут накатают, будет скользковато. Как бы кто-нибудь не прилетел. Очень опасно так стоять в повороте-то. Все, короче. Погодка в этот раз просто выдает невероятное просто что-то. Я поехал по 108. Я не пошел по 107. Я поехал по 108 до М2. Мне надо как-то добраться. Не знаю, доеду вообще, не доеду. Я имею в виду, что можно просто встречать какую-нибудь пробку дичайшую. И на этом все. Стоять, ждать, пока вот едем. Вы знаете, прям вот резко так. Хоп, вот так по щелчку просто. И погода поменялась моментально. Реально, смотрите, как сильно мести начинает. Неужели это реально метель, это вся эта, которую обещали, она все-таки сегодня будет? Наконец-то 10 вечера выехали на М2. Последний там спецучасток, можно сказать, его назовем так. Там получается перед Серпуховым прямая вот эта финишная, когда ты уходишь на Т-образном налево, а Серпухов направо. Как раз там на ремонте дороги. Ни хрена не посыпано было. Ну и соответственно гололедие, конечно. Потому что температура пошла опять в минуса. Сейчас вот на данный момент -1. Вот, и поэтому случился гололедик. Ну, потихонечку там все проползли, естественно. Аккуратненько. Главное, что без последствий. Уже хорошо. И осталось 420 километров до места. Видите, тут новые мосты строят. А, не, реконструкция, точно, реконструкция. Тут, походу, будет сносить, то ли что там. Так. Но Тульскую область прям не обделили, смотрите, реагентами. Одна машина прошла с левой по левому ряду. Сейчас вот сзади меня я уже обошел. Вторая идет, засыпают прям активненько тут, капитально. Не жалеют, а вообще ни капли. Всегда вот когда ночью, вечером проезжаешь Тула, очень красиво. Все в огнях. Вообще прикольно, конечно. Интересный такой город. Тоже много раз здесь был. И на таможне, и в Кремле туда же походил, побродил. В общем,
в разных частях города тут тоже погружался, грузился. То есть, как бы немножко есть представление не только с объездной. И ну, все-таки, как ни крути, мне Петрозаводск все равно больше нравится. Сколько я где не был, мне не знаю. Мне только в Карелию тянет. Больше никуда. Доброго утречка всем. Ну что, едем после Тулы. Тут какое местечко. О, сейчас вот появилось наконец-то. Обойти можно. Не знаю, успею, нет, давай, мальчик, работай, ты там налегке, наверное. Давай, наваливай. Я-то тяжеленький. Пока разгонюсь, наверное, не успею обойти даже. Тулы — это первое место, где вот можно хотя бы обогнать, потому что поток тут, машин хватает, и реально обогнать проблема. Если за кем-то тащишься, то все, считай, обойти очень сложно, особенно, тем более, когда ты груженый. Я вот считаю 20 тонн у меня, 20 с копейками даже. Пока раскочегаришь. Объездная Орла закончилась. Что-то я забыл вам сначала показать. Там, правда, ничего такого особенного. В общем, осталось от Орла 144 километра до Курска. И буду я на месте. Думаю, не остановиться ли мне где-нибудь, да что-нибудь покушать бы. Какого-нибудь субсаба. В конце объездной в Орле, конечно, кафешечка была, я как-то в нее заходил. Там сейчас тоже стояла куча машин, особо и места не было встать. Но что-то мне как-то в тот раз она не зашла вообще. Не понравилось. Тоже бывает, зайдешь в одну кафешку один раз, как бы вроде нормально, все хорошо. В следующий раз заходишь, вообще все по-другому. То есть бывает, я так понимаю, от поваров зависит, плюс какие там продукты покупались, сколько они там лежали. Наверное, не знаю, от чего там еще зависит. От настроения работников тех же самых. Какая интересная тут разметка, прям очень интересная.
что, наконец-то достигли финишной точки. Осталось заехать в город и попасть на магазин, на выгрузку. Съезжаем в город. И вы знаете, это все-таки как такая небольшая, маленькая победа еще одного периода в жизни рейсика, хоть и небольшого, но все-таки, когда ты едешь, достигаешь какой-то точки, уже небольшой какой-то такая вот радость все-таки есть от того, что уже как-то немножко легче. То есть ты знаешь, что сейчас ты доехал до конечной точки, и после этого ты поедешь в сторону дома. То есть как мы работаем, ну, то есть доехали, выгрузились и поехали в обратную. Как правило, это у нас так происходит. Конечно, можно было бы все побыстрее бы это сделать. Я бы мог, конечно, и вчера вечером даже сюда приехать, но так как менял аккумуляторы, поэтому задержался. Вот смотрите, целый коттеджный поселок у них тут на горушке. Тоже новостроечки строятся, смотри как. Новостроек тут целая куча, смотри, вон там еще краны работают, видимо еще что-то строят. Вот тут коттеджи, там коттеджи. Прикольные крыши такие, красно-желтые, зеленые. Так, сейчас вот у меня на Яндекс ведет, хочет здесь вот съезд направо сразу, но я здесь не поеду. Я поеду дальше и уже там развернусь. Тут, в принципе, недалеко, на въезде, можно сказать, в город. Поэтому это хорошо. Далеко не надо будет ехать. Сегодня ночевал тоже в этом, в Туле. На Тульской объездной, на Роснефти. Он с утра проснулся, сходил, взял кофе и полетел. На въезде в Курскую область, кстати, кафешечка классная. Вот только Курскую область вы пересекли, вот справа там у вас этот, как вот, стела такая, не стела, вот. И сразу же за ней кафешка, вот мне понравилось. Минутка, по-моему, кафешка называется. Ничего, такая нормальная, прикольная. Так, значит, сейчас мы едем, разворачиваемся, и, в принципе, там осталось недалеко до места. Въездные ворота, смотрите, прям как где там у нас, как в Питере, как в Париже, где там еще такие мощные. И сразу там церковь, это собор какой-то, не знаю, правда, как он называется, какой-то собор. Так, сейчас мы тут идем на разворот. Триумфальная арка, вот правильно называется. Триумфальная арка. А я тут ворота. Так. Потом надо будет туда правее уходить. Камера контроля перекрестка. А я как-то в Курске выгружался вот туда вот, выезжал направо, и где-то там, короче, выгрузка у меня была. Но не в этот раз. Ну что, ребят, всем с добрым утром. У нас настал следующий день. На улице 0 градусов.
Вот такая вот погодка, идет снежочек, и, короче, надо будет выехать вот туда, вот на ту дорогу, блядь. Сейчас посмотрим, выеду я или нет. Или я тут, блядь, останусь до весны. Там такой небольшой подъемчик просто. А я пустой, соответственно. Ленивец задрался. Вон сзади меня тоже Вольво стоит, приехал вчера. А, что, питерский, что ли? Точно, питерский пацан. А, не, 74. 74. Ну что, тут все горит, все моргает. Хреновая погодка, конечно. Плюсовая. Лучше бы морозик был бы, честно говоря. Сейчас будем пробовать, что из этого получится. Так, ну что, будем пробовать штурмовать эти подъемчики. Тут, казалось бы, да, что тут такого-то? Ну вот, когда ты на фуре и пустой, и еще плюсовая температура, гололед, а сверху снежочек свежевыпавший, это проблема. И все будет зависеть. Эти, когда ты знаешь местность, как, короче, что тут местность знать, там просто выезд на дорогу, и его надо брать ходом, штурмом, потому что перед самым проспектом этим, которым на центральную дорогу выезжать, там подъемчик такой не очень хороший. Он там сильно не такой уж прям большой, но бугорочек есть. А если остановиться перед самой дорогой, то шансов добраться, ну, практически нет. Вот, так, в общем, поднял я 8 утра, кстати. Мне вчера пришла загрузка, но очень поздно уже я об этом узнал. Так, включаем мануалочку, 4-ю передачу. Поехали. Поехали. Берем радио. Здесь-то как бы нормально. Все хорошо. А вот сейчас дальше могут быть проблемы. Так-то, конечно, есть тут куда сдавать назад. Если что, придется откатываться вниз. Ну туда дорога все вниз идет. А как бы, бля, очень как бы это немножко напрягает. А может, я просто зря беспокоюсь раньше времени. Так, мне сейчас надо будет доехать. Навигатор, кстати, не показывает. Смотрите, какие пробочки, да, с утра уже тут у них. Навигатор ни хрена не показывает, потому что сбиты просто. Да, навигаторы почему-то показывают херню полную. Так, короче, перед Европой надо будет повернуть. Перед Европой повернуть налево. Вчера вот ходил сюда в этот райончик. Вот этот новый, вот смотрите, как раз эти справа новостроечки. И так, где там перед Европой это поворот? А, вон там, вот дальше, да. Блин, навигатор так и не показывает. Смотри, ни один, ни другой вообще. Они не видят, где я нахожусь вообще, что происходит. Глушат, скорее всего, здесь навигацию. Хотя вчера в телефоне вроде что-то показывал.
Так, ё-моё, тут типа поворота нету. Странно. Блин, ну мне надо повернуть, как хотите, ребята. Мне надо здесь повернуть, иначе я вас тут ничего не знаю, куда тут чего. Хрен его знает. Извиняйте все. Сейчас с этой погодой, с этой зимой. Вот, ну давай же ты уже соображай, где я нахожусь-то, ё-моё. Да, навигатор по-прежнему тупит. По-прежнему тупит. Хреново, да? Согласитесь, когда ты не в незнакомом городе и у тебя навигация вырублена, ну она не показывает, что тот навигатор, что этот. Просто реально он не отдупляет вообще, где я нахожусь. Мне сейчас надо, по идее, выехать на объездную Курска и поехать в сторону города, туда, на другую часть города, в общем. Короче, объехать город. Вот. Бля, что, будем как по старинке. Хорошо, в принципе, хоть есть карта, примерно можно понимать хотя бы. О, что-то он вроде как отдуплил, где он находится. Отдуплил. Вот навигатор я вчера хотел завести вот на эту дорогу самую. Вот. Ну, я как бы отказался. Видите, тут подъемчик такой нехилый. И в снегопад здесь, я думаю, проблема будет заехать опять же. Будет проблема. Вот. Ну, сейчас мы здесь уходим. Да, мы здесь уходим налево. И едем вот по крайней дороге этой улицы. Так, что ты не показываешь, опять хуйню какую-то. А, нет, направо, блядь. Направо мы здесь уходим, ё-моё. Точно. Никакой не налево, а направо. Навигатор ужил. Уже хорошо. Да, налево это было в город, а мне надо по объездной проехать. На другой конец города, все правильно, да. Вот так вот, бля. Я еще сам не проснулся, хотя я уже встал в 6:30. GPS-система активна. Хотел поехать, но думаю, да блин, а что рано ехать? Смысл тоже, с одной стороны. Просто в потемках ездить по незнакомому городу вообще вот не хочется никак. Вот в нем хоть ты примерно хоть понимаешь, что, куда, чего. Ну, как бы проще все-таки, согласитесь. Город заодно посмотреть, вам показать. Вот получается. Вот мне надо столько проехать. Считай, на другой конец города вообще. Это даже, можно сказать, пригород, это не город будет. Тут у них как раз въезд в город, и стела стоит Курск. Поеду в обратную, может быть, заеду, тормознусь, фоточку сделаю на память. Как бы проезжал я здесь уже не раз. Так, ну хоть тут посыпано нормально, блин, зашибись. Так, что там, не видно ни хрена. Ладно, я включусь чуть попозже. Навигатор показывает 21 километр. Но это получается уже пригород, это как бы даже не город. Блин, а я надеюсь, я туда еду. Что-то с утра они с 9 работают. И позвонить-то как бы, я не знаю, надо позвонить по идее.
Просто я звонил как-то, что-то трубку не подняли. Думаю, ладно, может с 9-то там. Что прикололо, да, вот там видите, новостройки, вот оттуда как раз с того района выехал. Прям абсолютно новый район. Целый район в городе, он полностью новый. И вот гипермаркет Европа я вчера ходил. Немножко подзатарился там едой. Пополнил провизию. На ближайшие 3 дня, я думаю, мне хватит. Плюс кафешечки, может даже и до дома хватит. Вот. «15:30, ребят, загрузился, получил документы, и мы поехали на Москву. Прям прямиком в Москву в саму. Вот. Груза 15 тонн там с копейками. И я тормознусь еще на стоянке, вам покажу насчет развесовки. И по поводу лентяя еще поговорим. То, что у меня на прицепе на этом на кроне стоит, это отдельная история.